30 людей вбито, 95 поранено, з них 17 знаходяться в тяжкому стані. Пошкоджено приватних, в тому числі, будинки, магазини, аптеки це подарок від нашої братньої. России. Пролетели снаряды из напрямку Новоазовск-Таганрог. В микрорайоне проживает 36 тысяч жителей. 55 домов многоэтажных. Если брать типовый девятиэтажный двор двухподъездный это 70 квартир. Ну, не сложно посчитать. 55 умножьте на 7 это около 4000 тысяч квартир, которые попали в зону под обстрел. Ну теперь вы можете умножить на цифру примерно там 3 человека, пускай на квартиру. То есть около 12 тысяч, одна треть всего этого крупного микрорайона попала и имеет сейчас серьезные проблемы. Часть жителей выехала в западную часть города, часть остается здесь на месте. И приняты решения максимально в сжатые сроки помочь закрыть оконные проемы помочь этим людям убрать э, последствия от этих ударов, от боевиков, которые были нанесены ориентировочно с зоны Широкина, этих районов. Те, которые погибли, это 30 жителей нашего города, из них 28 взрослых и э, двое детей, 10 мужчин. У нас есть что... возможность поселить людей в профилактории комбината «Азовсталь». Специально отселили там отдыхающих. Такая информация была от Эдвира Маровича от Скетишвили. Там где-то порядка 50-60 номеров, которые можно использовать. У нас есть 20 номеров профилактории здоровья, Азамашевский профилакторий. Нам предложил свои услуги ректор Приазовского государственного технического университета Волошин. Тоже у него есть этот профилакторий, который можно использовать. Вот. Но наши жители их приютили в западной части нашего города. Вчера они просили только одно, помочь подвести их автобусами, что было организовано маршрутки. Наши автобусы бесплатно подвозили их, перевозили в западную часть города.